В 1555 году в дальнем уголке Франции Нострадамус начал сочинять загадочные четверостишия, наполненные странным смыслом. Считается, что они заключали в себе поразительно точные пророчества. Предсказывали катаклизмы и бедствия за 100 лет до их наступления. Нострадамус на голову выше всех прочих пророков и предсказателей. Есть мнение, что он предвидел весь ход мировой истории со своей смерти до далекого будущего. Кем был этот удивительный человек? И были ли его предсказания действительно столь точны? Мы думаем, что живем в эпоху господства разума и науки и далеки от средневековых суеверий. Вера в это пошатнулась после событий 11 сентября. Что это? О, Боже! Господи! Боже мой! Теракт 11 сентября стал одним из самых шокирующих событий в истории. Но миллионы стали искать ему объяснение не в науке, а в словах мертвого пророка. После трагедии в интернет-поисковиках чаще всего вбивали имена не Бен Ладена или Буша, а Нострадамуса. Мысль, что Нострадамус предсказал эти события, может показаться абсурдной, но у нее есть сторонники. Репутация Нострадамуса основана на 1004 сочиненных им Катренах. Они полны иносказательных намеков. Но те, кто верит в дар Нострадамуса, считают их зашифрованными предсказаниями будущих событий, включая 11 сентября. Марио Рединг – один из ярых последователей Нострадамуса. Он верит, что тот предвидел события 11 сентября. Пламя из центра Земли сотрясет башни нового города. В результате две великих скалы будут долго сражаться. Пока Аритуса не окрасит воды в цвет крови. Каждая фраза говорит о трагедии 11 сентября. Пламя из центра Земли – это нефть, из-за которой взрыв и произошел. Сотрясет башни нового города – это и так понятно. Новый город находится в новом свете, и Нострадамус все это очень четко понимал. Две великих скалы – понятно, что это христианство, и ислам, которые будут сражаться еще много-много лет. Это меня очень впечатлило. Рединг верит, что Нострадамус предсказал все, от великого пожара в Лондоне до урагана Катрина. Но есть мнение, что сторонники Нострадамуса неверно толкуют его слова. Они знают, что это неправда, но это очень простой путь заработать. Так был ли Нострадамус пророком? Нострадамус родился в 1503 году в Провансе на юге Франции. Это было беспокойное время.
Если говорить об условиях жизни во времена Нострадамуса, то в Провансе, как и во всей остальной Европе, они были абсолютно чудовищными. Люди не мылись, церковь была против этого. Они были покрыты вшами, все постоянно чесались. Их короткую жизнь заполняли нищета и суеверие, а смерть поджидала за каждым углом. С самого начала Нострадамус был отмечен знаком другого. Он был еврейского происхождения, а значит, гражданином второго сорта. Все его предки были ортодоксальными евреями, обращенными в христианство. Но он все равно наверняка боялся, что церковь следит за каждым его шагом. Однако юность Нострадамуса прошла вполне обычно. К 20 годам он женился и выучился на врача. Он даже открыл свою аптечную лавку. Это было нечто среднее между магазином бакалейных товаров и аптекой. Там продавались сладости, свечи, воск и многое другое. Такие лавки были отличным местом для сплетен и даже для азартных игр. Там часто устраивались разнообразные пари. Например, спорили, родился мальчик или девочка. Люди тогда часто делали ставки в таких лавках. В конце 30-х годов 16 века Нострадамус был лишь простым владельцем лавки. Но затем случилось то, что совершенно изменило его жизнь. Без сомнения, смерть жены и детей Нострадамуса во время эпидемии чумы в Ажене сильно повлияла на него. Что-то в нем изменилось, ведь именно тогда ему начали являться откровения. Убитый горем, Нострадамус отправился в путешествие по Европе. Больше 10 лет он скитался, впитывая новые оккультные веяния, распространяющиеся по континенту. От еврейского мистицизма до астрологии. Вернувшись в Прованс в середине XVI века, Нострадамус был готов опубликовать свой величайший труд – «Пророчество». Книгу, которая войдет в историю. Смотрите далее. В чем секрет пророчеств Нострадамуса? Нострадамус выделился из толпы всех прочих предсказателей и пророков. Предсказание смерти короля. Он был напечатан за 3 года до того, как король умер. Как узнать то, что будет через 100 лет? Ясно, что год 66 в данном случае означает 1666. В 1555 году выходит книга, которая со временем прославит Нострадамуса на весь мир. «Пророчество». 942 предсказания ужасных событий. Предсказания многих провидцев и до Нострадамуса были мрачными. Но у него первого был доступ к новейшему изобретению. Величайшим изобретением эпохи Возрождения стал печатный станок. Появилась возможность создавать книги в большом количестве и распространять их по всей Европе. И необычно радикальные идеи, безумные и одновременно гениальные, могли наводнить дома тех, кому было по карману научиться читать. В тот период книгопечатание развивалось невероятно быстро. Владельцам станков нужны были книги, пользующиеся спросом. Именно поэтому тогда в столь больших количествах печатались книги об астрологии, пророчествах и тому подобное. Такие книги прекрасно продавались. Идеальный момент для того, чтобы воспользоваться новейшей информационной технологией. Его труд разошелся по всей Европе. Родись он на 100 лет раньше, его произведения прочли бы лишь в Провансе.
Но дело не только в том, что книги Нострадамуса были напечатаны. Он использовал совершенно новый язык. Нострадамус был очень популярен. Объясняется это тем, что он нашел собственный уникальный стиль. Все те образы, которые возникали непосредственно в его голове, он превращал в странную, запутанную и сложную для понимания поэзию. Молодой лев одолеет старого в схватке на поле боя. В золотой клетке ему выколют глаза. Многие погибнут. Все верили в то, что ему открывалась судьба человечества. Мрачный стиль Нострадамуса соответствовал времени, в котором он жил. Когда он вернулся в Прованс, война между католиками и протестантами достигла апогея. Обе стороны проклинали друг друга. Нострадамус соответствовал духу своего времени. И, безусловно, есть связь между его довольно-таки депрессивным взглядом на жизнь и тем, что творилось вокруг. Несмотря на первоначальный успех, Нострадамус мог и не приобрести теперешнюю славу. Но его труд прочел самый важный во Франции человек. Итальянка, королева Франции, суеверная до мозга костей, интересовалась людьми, способными заглянуть в будущее. Она услышала о Нострадамусе и вытащила его из провинции в парижский свет. Екатерина Медичи призвала Нострадамуса к королевскому двору. Не забывайте, это был самый богатый двор Европы того времени. Ему не было равных. Особое беспокойство королевы вызывал один Катрен. И неудивительно. Казалось, он предсказывал смерть ее мужа, короля Франции Генриха II. Для последователей Нострадамуса этот Катрен имеет важнейшее значение. Они считают, что он содержит первое сбывшееся предсказание Нострадамуса. Катрен, который принес Нострадамусу настоящую славу, говорил о смерти Генриха II. Он был напечатан за 3 года до того, как король умер. Именно тогда Нострадамус выделился из толпы всех прочих предсказателей и пророков. «Le lion jeune, le vieux surmontera un champ de la bataille». Молодой лев одолеет старого в одной схватке на поле битвы. Dans cage d'or les yeux on crèvera. В золотой клетке ему выколют глаза. D'un seul coup de blessure, et-il mourra. Одним ударом ему нанесут 2 раны, и тогда он умрет мучительной смертью. Молодой лев – это Монтгомери, глава королевской стражи. Монтгомери предложил королю устроить поединок с ним. А король, самоуверенный и еще молодой человек, принял вызов, невзирая на то, что королева Екатерина Медичи молила его не соглашаться на этот бой. Король настоял на своем. 2 Монтгомери удалось направить копье в сторону. Королева попросила Генриха: «Прошу, прекрати это». Но король настоял на продолжении, несмотря на протесты Монтгомери. А в 3-й раз Монтгомери не успел отвести копье, и оно сломалось о шлем короля. Обломки этого копья пронзили королю глаза и шею, и он 9 дней умирал в агонии. Он умер в точном соответствии с предсказанием, и это изменило ход истории Франции. Нострадамуса стали почитать как прорицателя. Королева назначила ему пособие, и он зажил, не зная ни в чем недостатка. К моменту своей смерти Нострадамус был известен лишь во Франции. Но
Но вскоре слава о нем распространилась по всей Европе. В 1666 году, после Великого пожара в Лондоне, некоторые стали утверждать, что Нострадамус предсказал и его. Праведная кровь покинет Лондон. Она исчезнет в пламени в 66 году. Старуха рухнет на землю. Многие протестантские церкви тоже будут разрушены. Ясно, что год 66 в данном случае означает 1666. Старуха, которая упадет, это собор Святого Павла, который был полностью разрушен пожаром. К 20 веку статус Нострадамуса как величайшего пророка стал приниматься как должное. Многие считали, что он предсказал все значимые исторические события, включая и самые трагические. В Катрене Нострадамуса, известном под номером 224, практически упоминается Гитлер по имени. Голодные, как дикие звери, они перейдут реки. Весь мир восстанет против Гистера. Великого человека выставят на показ в железной клетке. Дитя Германии ничего не понимает. В одном Катрене упомянуты и Германия, и Гистер. Даже сами нацисты использовали это четверостишие Нострадамуса в пропагандистских материалах. Нацисты верили, что Нострадамус предсказал победу немцев, и когда они вторглись во Францию вблизи Седана, они сбросили с самолетов листовки с этим Катреном. Французы, верившие в слова Нострадамуса, направились на юго-восток Франции. На улицах Парижа стало свободнее, и немцы смогли подойти к городу гораздо ближе. После войны репутация Нострадамуса лишь укреплялась. Считалось, что каждое новое ужасное событие уже было им предсказано, включая бомбардировку Хиросимы и Нагасаки. У портов в двух городах два невиданных доселе орудия. Голод, чума внутри тела, люди сожжены странными металлами. Здесь смысл в каждой строке. У портов в двух городах, оба эти города портовые города, два орудия, невиданных ранее. Эти орудия – атомные бомбы, новейшее изобретение. Люди сожжены странными металлами. Тяжелые металлы используются в бомбах. Смотрите далее. Правда ли, что Нострадамус предсказал убийство Кеннеди? С высоты зло обрушится на великого человека. Каким образом пророк видел будущее? Нострадамус был убежден в том, что на него снисходило божественное озарение. Как астрология и звезды влияют на нашу жизнь? Когда я смотрю на астрологическую карту, я вижу, что если Юпитер в одной позиции, значит, это сулит удачу. Утверждают, что он предвидел даже убийство Кеннеди. С высоты зло обрушится на великого человека. В преступлении обвинят невиновного мертвеца. Виновный скроется в тумане. Многие видят в этом доказательство того, что Нострадамус предсказал весь ход истории, а его труд – это величайшее пророчество. Нострадамус предоставил своим современникам и нам это волшебное зеркало, в котором виден весь мир. Правда, есть одна небольшая загвоздка.
Наука отрицает возможность заглянуть в будущее. Неужели ему это удалось? Пророчества Нострадамуса основывались на видениях. Нострадамус был убежден в том, что на него снисходило божественное озарение, что у него были паранормальные способности, называйте как хотите. По его словам, у его предков были подобные пророческие видения. Он считал, что этот его дар наследственный. С древних времен оракулы, шаманы и провидцы заявляли, что их посещают видения. Чтобы их вызвать, они использовали разные методы. У Нострадамуса был свой. Он находился в комнате, где стояла миска, наполненная водой с добавлением чернил. Он подолгу смотрел в эту воду, и тогда к нему приходили откровения. Есть мнение, что Нострадамус провоцировал выход в измененное состояние сознания с помощью трав. А после того, как его посещало видение, Нострадамус толковал его с помощью оккультных знаний. Его предками были обращенные евреи. Дедушка познакомил юного Мишеля с таинствами еврейской каббалы. Каббала – иудейское мистическое течение. Оно основано на вере в то, что Моисей постиг на горе Синай не только 10 заповедей, которые передал людям, но также и мистические знания, которые он сохранил в тайне. Они передавались от отца к сыну, от учителя к ученику. Вот это зеркало каббалы 17 века. Здесь 72 числа. Вот, видите, 72 количества ангелов, самых важных для каббалы. Каждый ангел является покровителем чего-то одного. Здесь, например, написано на латыни «амор», «любовь». Если вам нужна помощь в этом вопросе, вы обращаетесь к конкретному ангелу. Далее идет слово «сапентия» – «мудрость». Мудрости покровительствует другой ангел. Также здесь есть архангел Михаил, имевший особое значение для Мишеля де Нострадама. В одном из самых известных писем Нострадамус говорит о том, что призывает этого ангела, чтобы тот явился и подарил ему видение. Он также увлекся одной из самых важных в XVI веке областей исследования – астрологией. Сегодня мало кто верит в то, что звезды и планеты могут влиять на наши жизни. Во времена Нострадамуса это было бесспорно. В то время астрология играла очень важную роль. С одной стороны, интеллектуалы считали астрологию самой важной наукой, дающей возможность понять место человека на Земле, его место во Вселенной и даже отследить исторические закономерности. Астрология основана на утверждении, что история повторяется. Нострадамус изучал исторические события, выяснял, какое расположение звезд и планет им сопутствовало. Затем он предположил, что если какая-то позиция небесных тел повторится, то повторится и соответствующее ей событие. Конечно, как и современные астрологи, Нострадамус во многом полагался на интуицию. Самое важное в астрологии – это астрологическая интерпретация. Как это все объяснить? Когда я смотрю на астрологическую карту, я вижу, что если Юпитер в одной позиции, значит, это сулит удачу. Если он в другой позиции, то человека ждет всемирное признание. А если в третьей, он промотает все деньги. Начиная доверять интуиции, вы становитесь более чувствительны. Ах, вот что это значит. Например, Венера сулит любовь или деньги, и нужно понять, что из этого она символизирует в данном конкретном случае. Ну, есть такие нюансы, в которых можно разобраться только с помощью интуиции.
Нет доказательств того, что методы, которые Нострадамус использовал при толковании своих видений, эффективны. Зато есть доказательства обратного. Это подрывает авторитет Нострадамуса. Пусть сторонники Нострадамуса предскажут мне, что произойдет в конкретный момент. В будущем, через 10 лет, через полвека. Скажите мне, что в точности произойдет, и если эти предсказания сбудутся, тогда я вам поверю. Я думаю, что Нострадамус был простым шарлатаном, а его предсказания – это полная ахинея. Так действительно ли Нострадамус писал обо всех этих исторических событиях? Смотрите далее. Сбываются ли пророчества Нострадамуса в 21 веке? Нострадамус никогда не ошибается. Никогда. Перенос конца света. Казалось, это предсказывало конец света. Опечатки и ошибки предсказаний. Очень сложно найти две копии одного издания, которые бы полностью совпадали. Веками утверждалось, что Нострадамус предвидел многие исторические события. Но каждый раз на это обращали внимание лишь после их свершения. Никто не смог использовать труды Нострадамуса, чтобы прогнозировать события до того, как оно произойдет. Хотя многие пытались. Вот Нострадамус пророчествует. Он говорит о 7-м месяце 1999 года. В 7-м месяце 1999 года с небес спустится король страха. Он вернет короля азиатов, и воцарится война. В нем говорилось о Roi de Frayeur, короле страха. Принято полагать, что король страха спустится с небес в 1999-м. Может означать явление Антихриста, или, возможно, комету, или случится еще какое-то ужасное событие. По всему миру люди боялись, что это пророчество Нострадамуса сбудется. Началась паника. Настоящее безумие. Казалось, это предсказывало конец света. Биржи рушились. В некоторых странах были опустошены магазины. Знаменитый дизайнер Пако Рабан был так убежден в том, что конец света близок, что отменил показы своей коллекции в Париже. Нострадамус никогда не ошибается. Никогда. Но вот 24 июля настало. А конец света так и не случился. Тогда исследователи Нострадамуса пересчитали дату и перенесли ее на 11 августа. Но апокалипсис не наступил. Так почему же? В этой программе мы расскажем, почему труды Нострадамуса сложно использовать для предсказаний. В текстах содержится много ошибок. Предсказание относительно 1999 года основывалось на слове «de frayeur» или «король страха». Если изучить это четверостишие, используя знания французского языка 15-16 веков, и посмотреть в первом издании сочинения Нострадамуса, то можно заметить, что там нет апострофа между «д» и «э» в слове «de frayeur». А «le roi de frayeur» без апострофа всего-то означает «хороший, добрый, щедрый король», вроде короля Венцесласа из старой песни. Оказывается, с годами тексты Нострадамуса постоянно изменялись и дополнялись. А поскольку их печатали на станках, ошибок стало больше. Питер Ле Мессурье детально изучил Катрены в оригинале.
Очень сложно найти две копии одного издания, которые бы полностью совпадали. Ведь печатались они вручную. В процессе печати из рамок выпадал шрифт. Поправки вносились прямо по ходу дела. В результате появлялось много опечаток. Очень часто слово «ду», что значит «два», печатали с апострофом. Получалось, что это значит «о них» или наоборот. Или слово «дам», женщина, печаталось с апострофом между «д» и «а», а это означает «душа». А когда же попадались слова, названия, имена, незнакомый книгопечатник, он иногда мог исковеркать их до неузнаваемости. Но сторонники Нострадамуса все равно считают, что некоторые Катрены верны. Лайонел Фанторп убежден, что в одном из них упомянут знаменитый герой Франции. Трижды человек по имени Деголь будет стоять во главе Франции. Вспомните о генерале Шарле де Голле. Он возглавлял войска в битве за Францию. Затем он повел французов против немецких оккупационных сил. И, наконец, в 1958 году он стал президентом. Таким образом, трижды лидер по имени де Голль возглавлял Францию. Но Питер Лемессурье считает, что это лишь результат очередной ошибки – неправильного перевода. Люди, которые не понимают язык Нострадамуса, видят в его сочинениях скрытый смысл. Даже людям, владеющим французским, сложно понять язык 16 века. А уж тем более людям, не владеющим языком 16 века, понять тексты Нострадамуса крайне сложно. Нужно очень постараться, чтобы понять, о чем он писал. Он считает, что Нострадамус имел в виду Древнюю Римскую империю. Строка звучит так. «Hercule Roi de Rome et Marc de Gueule Trois Guillaume surnommé». И на самом деле здесь «de Gueule Trois» значит «трех Галлий». Юлий Цезарь делил Галлию на 3 части. И перевод должен быть таким. От Рима до Дании Геркулеса должно называть властителем всех 3 Галлий. О де Голле здесь речи не идет, как видите. Как же тогда быть с самыми знаменитыми предсказаниями Нострадамуса? Есть ли в них ошибки? Одно из них – пророчество о приходе к власти Гитлера. Но действительно ли оно о Гитлере? Ведь в тексте употребляется слово «гистер». Многие приписывают Нострадамусу упоминание о человеке по имени Гитлер, который появится из Германии и устроит хаос. Но дело в том, что на самом деле он использует слово «гистер», что на старолатинском значит «нижний Дунай». Так что это разные слова, хоть и похожие. Фанаты, конечно, сразу затвердили. Он же родился вблизи Дуная. С ними совершенно бесполезно спорить. Но если Нострадамус писал о Гитлере, то почему он так его прямо и не назвал? Последователи говорят, что ему пришлось выражаться неясно, и причина тому – инквизиция. Будучи обращенным евреем, Нострадамус был вынужден проявлять осторожность в словах. В XVI веке было очень опасно жить, будучи под подозрением инквизиции. Инквизиторы были крайне жестоки по отношению к своим жертвам, так что Нострадамусу приходилось выражаться иносказательно. Нострадамус никогда не был объектом особого внимания инквизиторов. Да, его труды были на грани между приемлемой для них астрологией и опасной магией, но вряд ли они видели в нем угрозу. Они были заняты сжиганием протестантов, и им был неинтересен какой-то писака из Прованса, выдающий себя за провидца.
Вряд ли была необходимость зашифровывать слова, например, называть Гитлера Гистером. Но есть и другая причина сомневаться в том, что речь шла о нем. Голодные, как дикие звери, они перейдут реки. Весь мир восстанет против Гистера. Великого человека выставят на показ в железной клетке. Нацисты утверждали, что он предсказал их победу. Но ведь они проиграли войну. Однако последователей Нострадамуса это не смутило. Теперь они говорят, что именно такой исход событий он и предрекал. Этот Катрен очень любопытен. Он предсказывает не только то, что станет с Гитлером, но и участь Муссолини, которого, если вы помните, подвесили вверх ногами в железной клетке. Имеется в виду сгоревший гараж близ озера Кома в Италии. Голодные, как дикие звери, они перейдут реки, а относятся к русским, которые перешли 2 реки, чтобы попасть в Германию. Дитя Германии ничего не понимает, означает, что они не понимали, что с ними будет, если они последуют за Гитлером. По-моему, в этом Катрене все очень логично. Смотрите далее. Как правильно толковать Катрены Нострадамуса? Толкуя такое четверостишее, нужно подумать, о каком эпизоде из прошлого в нем говорится. В чем секрет популярности предсказателя из прошлого? Людям всегда была свойственна вера в предсказания и пророчества. Похоже, слова Нострадамуса можно толковать по-разному, в зависимости от хода событий. Проблема в том, что он редко датировал свои предсказания. А если и датировал, то неопределенно. Например, он говорит о пожаре в 1966 году, а не в 1666. По мнению критиков, неопределенность повышает шансы, что события будут соответствовать Катрену. А по законам вероятности, даже самое немыслимое может когда-нибудь произойти. Ричард Уайзман – один из самых ярых критиков Нострадамуса. Давайте сыграем с Нострадамусом в рулетку. В обычной рулетке ставишь деньги на число, колесо вращается 1 раз, и если номер выпадает, ты победил. Но Нострадамус, делая свои предсказания, не говорил, когда они сбудутся. Так что в его рулетке колесо вращается до тех пор, пока не выпадет твое число. Нет. Как азартный игрок, Нострадамус полагался на то, что со временем вероятность возрастет. Нет, нет. 23 красная. Как я и предсказывал. Так все устроено у Нострадамуса рулетка. Если подождать, тебя не подведет. Но иногда кажется, что Катрен настолько точно описывает какое-то событие, что хочется забыть о логике. Как же быть с его предсказанием жутчайшего события недавнего времени – терактом 11 сентября? Пламя из центра Земли сотрясет башни нового города. И 2 великих скалы будут долго сражаться, пока Аритуса не окрасит воды в цвет крови. Здесь каждая строка говорит об 11 сентября. Сотрясет башни нового города, это и так понятно. Новый город находится в новом свете, и Нострадамус это прекрасно понимал уже тогда. Критики считают такое толкование неверным. Нет оснований считать, что новый город — это Нью-Йорк.
Названия многих городов начинаются на «нью», новый. Например, название Неаполь, происходящее от греческого «неаполис», буквально значит «новый город». Именно его имел в виду Нострадамус. Пламя из центра Земли – это нефть, из-за которой произошел взрыв. Он говорит о мощнейшем извержении Везувия, находящегося рядом с Неаполем. Оно произошло в начале XI века, когда нормандцы вторглись в Южную Италию и Сицилии. Но зачем Нострадамусу писать об извержении, произошедшем близ Неаполя задолго до его рождения? Таков был его метод предсказания. Будучи астрологом, он сначала изучал отдельные события, произошедшие в прошлом. Веря в то, что история циклична, он предполагал, что они повторятся. Иными словами, Нострадамус описывал события не предстоящие, а прошедшие. И это относится ко всем его Катренам, включая тот, что якобы предрекал события 11 сентября. Толкуя такое четверостишее, нужно подумать, о каком эпизоде из прошлого в нем говорится, ведь почти все Катрены Нострадамуса об уже наступивших исторических событиях. А как же быть с Катреном о поединке, который прославил Нострадамуса? Ведь это якобы его первое сбывшееся предсказание. Молодой лев одолеет старого лицом к лицу на поле битвы. Нострадамус никогда в жизни даже и не думал, что в этом Катрене предсказана смерть Генриха II. Мы знаем из его переписки, что человек, о котором мы говорим, был описан в другом Катрене, а не в том, который все считают самым известным доказательством его пророческого дара. Если изучить этот Катрен 1.35, можно понять, что он не отражает реальность. В нем говорится, что все случилось на поле битвы. Но это не так. Говорится о 2 флотах и 2 армиях. Такого не было. Поэтому люди начали изменять смысл слов. Это любимый метод сторонников Нострадамуса. Коверкать слова или события, или то и другое. История большинства Катренов Нострадамуса основана именно на этом. Многих по непонятной причине привлекают суеверие, обман, мистика, вымысел и прочая ерунда. И для них он великий пророк. Кажется бесспорным, что Нострадамус не предсказывал ни 11 сентября, ни приход к власти Гитлера. Значит, он вообще не пророк. Марио Рединг так не считает. По его словам, с помощью Катренов Нострадамуса можно прогнозировать, что произойдет в будущем. В этом противоречивом Катрене предположительно говорится об убийстве мирового лидера. Похоже, Джорджу Бушу грозит смертельная опасность. Сегодня, в век господства науки и разума, Нострадамус приобрел невиданную популярность. Можно объяснить это с точки зрения психологии. Пророки и предсказатели всегда будут вызывать интерес людей. Парадоксально, что именно научные достижения часто подталкивают нас к вере в сверхъестественное. Объем научных знаний теперь доступен нам, и он пугает людей. И потому их больше привлекают загадочные книги и магия. Людям всегда была свойственна вера в предсказания и пророчества. Пол земного шара все еще верит, что это возможно. И хотя мы окружены научными технологиями, мы все еще верим, что есть люди, способные заглянуть в будущее. Может быть, нам просто нравится так думать? Это добавляет какой-то изюминки в жизнь. Ведь наука не может объяснить всего.
Несмотря на все это, нет доказательств того, что Нострадамус был пророком. Критиков можно было бы убедить в обратном, лишь если бы кто-то с помощью его Катренов предсказал событие до того, как оно случится. Именно это хочет сделать Марио Рединг. Вы очень сильно рискуете, предсказывая будущее с помощью Катренов Нострадамуса. Некоторые из них звучат весьма и весьма недвусмысленно. Поскольку они не одобряли его развод, он затем был признан недостойным. Народ выгонит короля островов. Его заменит тот, кого не ждали. Можно предположить, что здесь говорится о Чарльзе. Возможно, по следам отца пойдет не Уильям, а Гарри. Почему? Понятия не имею. Нострадамус не дает этому объяснения. Марио Рединг делает и более мрачное предсказание. В этом противоречивом Катрене предположительно говорится об убийстве мирового лидера. Где-то после 2006 года. Его последователь отомстит за своего брата. Он захватит страну под предлогом мести. Единственное препятствие будет уничтожено. Во второй строке один из классических шифров Нострадамуса. Вот. Сузарбор. Это значит из-под крова в пустыне, то есть под кустом. И я думаю, здесь говорится о покушении на жизнь президента Буша. И если это случится, это докажет, что Нострадамус предвидит мрачную картину будущего. Если это предсказание не сбудется, то репутация Марио Рединга может пострадать. Но вот Нострадамуса вряд ли.